Еще одним направлением, по которому сегодня ЗТМ активно ведет конструкторские разработки, это станы нового поколения для труб малого и среднего типа размера. В цехах завода идет выполнение заказа для индийской компании NFC по проектированию и изготовлению стана холодной прокатки труб HPT-65-6, который предназначен для холодной прокатки труб из различных марок стали и сплавов с пределом прочности в исходном состоянии до 1000 мегапаскаль. Стан выполнен с торцевой загрузкой заготовки без остановки на перезаряд Калибр кольцевой. Стан имеет подвижную силовую клеть с рабочими волками приводной механизм с системой уравновешивающих крутящий момент и силы инерции вращающихся противовесов, стол загрузки, участок подачи и стол приема готовых труб. Для механизмов подачи и поворота используется система индивидуальных сервоприводов, которая позволяет регулировать их величины в широком диапазоне. Конструкция клети позволяет подбирать оптимальный катающий радиус калибра. Это дает возможность свести осевые усилия прокатки к минимуму, что в свою очередь благоприятно сказывается на качестве получаемых труб. Стабильность процесса прокатки, уменьшает износ ведущих шестерней и рейк, а также позволяет многократно использовать калибры за счет их переточки по наружному диаметру и перешлифовки ручья. Наше предприятие предлагает своим заказчикам полный комплект услуг от проектирования до поставки оборудования и запчастей, обеспечивает шеф-монтаж, сервисное обслуживание, модернизацию ранее поставленного оборудования. Наше оборудование станет основой вашего бизнеса.